Доброе утро всем! Заехал к нам на ремонт Ford Focus 1 2004 года. Ожидали немножко другую машину, но оказалось вот это. У клиента машина в районе полугода стояла. Вот так вот пружины лопнули. То есть все здесь заржавело. Все сайлентблоки порвались. То есть фара под замену, зеркало сломали, вторая пружина тоже лопнула, трубочки тормозные тоже, скорее всего, под замену. Задняя подвеска тоже мертвая, так сказать. Ну тут просто копнули со слесарем и все, и поняли, что это Алекс. Значит, вот такой Ford Focus. Первый. До новых встреч.